Я прослушала произведение «Дивная страна», и, знаете, пока я слушала эту песню, у меня не покидало ощущение, что я уже слышала ее раньше, хотя слушала я ее впервые. Вот. Но при этом возникало такое впечатление, какие-то теплые воспоминания из детства, когда звучали такие же душевные, чистые, теплые произведения. Мелодия здесь просто прекрасная. Вот. Но еще прекраснее слова. Они для меня о единстве душ, сердец, о дружбе, взаимовыручке, о безусловной любви. Спасибо за такое прекрасное произведение. Оно как лучик солнца в пасмурный день. Оно согревает и поднимает настроение.